Привет всем! Вот решил сделать себе стол, потому что вот этот угол надо мне весь убрать. Стол будет отсюда и до конца. Потихоньку делаю мастерскую, утепляю. И вот это надоело мне, что все вот это валяется. Решил сделать стол. Ширина его будет 75 сантиметров. Длина 4. Та часть это 3. Вот так будет наискось сделана перемычка, чтобы не было здесь угла 90 градусов. Так, начал устанавливать ножки. Установил я стол. Вот так получилось. Сейчас вырезаю, доделываю полочки. Также так примерял уголок алюминиевый. Но, скорее всего, буду делать из оцинковки, потому что уголок надо покупать, а оцинковка у меня есть. И есть на чем согнуть. Поэтому здесь будут декоративные такие уголки из оцинковки.